Руководство по ремонту GMC Sierra 2500 HD от 2011 до 2012. На сайте полная инструкция. Полное руководство по ремонту GMC Sierra 2500 HD от 2011 до 2012. Все системы автомобиля в одной базе на русском языке. В руководстве 74 раздела, от двигателя и трансмиссии до электрики, тормозов и кузова. Подробные инструкции с фотографиями. Ссылка под видео. Диагност.ру